Привет, сегодня поиграем в игру под названием PvZ2. Чё, давно хотел поиграть в это. Идите свой месяц и год рождения. Окей. Вау. Вот нифига, я тут только максимум 3 растения знаю. 4. С остальными я не знаю, что это такое. Ну дарил факел, ладно, еще тоже был. Кась, тут динозавр под домом. Сколько на заказан козёк странный. Так, все на английском. По 50? Ничего себе. Вроде по 20 же было. Или по 25, что-то такое было. А что за пометка там у него сверху? Маленький кверхострел, желтенький, беленький точнее. Потом. О, уже еще 3. Все пацанки должна вот на самой первой линии. О, ускорение. Ну, кстати, будет полезно, наверное. О, сценарий. Ой, неплохо. О, концоголовый теперь есть. В принципе, так много подсолнухов не надо. Я быстро съем. Я буду быстро. Так. Такая, конечно же, армия получила верховство. Один мертвяк, например. О, картофельная мина. Пока все легко. О, ветроголовые. Сразу же? Не выросло. Не хотел, конечно, их бы терять.
всех коруху пожалуй. Капуста пунта, мое любимое растение. О, наконец средними теперь наступили. О, что это такое? Это стряслось. О, да кто знал босс? Это часы были. О, где это я? Какие листики там? О, это можно сказать их ульта. Мой вопрос, а почему я в каком-то древнем Египте? Да просто в Египте. Я что-то не могу понять. А нужно... Вау, острое солнышко, круто. Я просто хотел посмотреть, что дает. Там вот этот замертяк. Давай. Прикольно. Сильно. Мне кажется, давай второй ряд еще сделаем. Монетки. Так, сюда нужно еще один качель желательно надо. Все? Так быстро? Ладно. О, какие-то способности. Баночка с какими-то кнопочками или что это такое? Мне кажется, тут уже кто-то за меня побывал. Подожди. Быстро, ну, конечно, все. А у меня тут подсолнухов нету. Блин. Ладно, кача на пульты. Скоро быстро все вылетает. Мне вообще, если честно, не нравятся грохострелы, они какие-то суровые. Вот репитеры мне нравятся, они сильные. А вот грохострелы мне нравятся, они не слабенькие. А у меня патронки нету.
А я зачем минуту поставил? Ладно, пусть будет. А, не. Вау! Прикольно. Вообще прикольно. Тут карта какая-то. Угу. Типа мини-карта. Окей. Он как миньон говорит. Бла-бла-бла-бла-бла. Так, он заставляет пройти 3-й уровень. Ну, ладно, пойдем, так вентилятор будет. И чё? О, монеты. Я понял. Это типа щиты. А, способности теперь платные. Блин. Неудача, конечно, мне подсолнухов поставили. Это у подсолнухи забирает? Гадюша. А, чё? Не успеваю. Ульта. И чё такое? Что за блюд вышел? Даже по симметрии получится. Что это? Какие вихри. Ладно, им даже эта ульта нипочем. Фига себе бронебойный. А последний... Не на того. А как хватит-то, подожди. Может больше только пульт сейчас поставим. А я сейчас, блин, ее съели, блин, быстро. Косарь, у него уже солнышко. А чё не ножницы там? Подождите, у меня какие-то классы есть, я так понял. Вот смотри, тут ножницы. Если я еще знал, что он кого-то бурдит. Там картошка фри бургер. Гаси могил здесь. Орех. Во! Что это такое? Вау. Так, ну тут побольше. Орех пока не буду ставить. Сюда. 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 Блин, кончено идет. Это как обычно. Блин, не писи. Ты сколько столько орехов-то, а?
Куда он вот на этот ряд поставил? Все, он по горлу. Отлично, ребят. Ну, в общем. Я уже думаю, что поинтереснее будет. Да, кстати, я еще не видел, какое ульта у орехов. Или этих бананов или что такое. Что это такое? Какая-то пиньята. Ну давай. 5000 монет. Ничего себе. Что это? Это что? О, на горах открыла. Могу его прокачать. О, ну хоть что-то я знаю. Это вишенки. Куда деревяшки стоят. Кстати, а почему на вишенке 5 дали? А какой-то непонятно что дали тоже 10. Вот он, кстати. Мария Гаргантюа. Это странно, кстати, с ключом. Чуть там буртят, я не понимаю. Так что я, скорее всего, буду быстро проматывать. Ух, нифига, есть тут растений. Половина из них я даже не знаю, что они делают. Подожди. Куда? Погоди. Да погоди, дай посмотреть-то. Ну боже, мне даже не дают сравнить, что будет сейчас лучше. Капустопульта или горохострел. Что там не видел. Что ты не хочешь? Не дают сразу же готовое растение. Вот, ну тогда его. Не буду его поставить. Что за вентилятор, я не знаю, как его использовать. Ой, только не ты, а. Он дорогой, зараза. Куда мы лезем? Вентилятор поставим. Ну реально, не вижу, не похож на вентилятор. Я, кажется, понял, что он делает. Все, я вдуплю. Все, я понял, что он делает. У него капец какой маленький урон, но зато он бьет по... У него пронзающий. Я таких не знаю, кстати. Таким я еще не встречался. Ты кто будешь? Ладно. Так, я был построй, пока мы бронского прокачали. Все, не стало. Ноль? Это он бесплатный получается? Он замораживает, потому что они там, видишь, снежинка. Я понял, у них, короче, есть какие-то классы. Я так понял. Ножнички, это значит пронзающие. Ой,
тут босс будет. Приятно. А, тут гаргантюа просто, поэтому, наверное. 20. О, а я не хочу. А можно отказаться? Нет, да. Ладно. Всего 1000 монет мне за бесплатную 5000 давали. Вы чё? Орех. А зачем я прокачу? А чё мне дадут? Если я прокачаю орех, что мне? Это что это? Какие-то там, там банки были огромные. О, всеми любимый перчик. Даже лучше вишня. Кукурузная катапульта. Вообще не понимаю ее прикол. О, напоминатель дали. Давай вентилятор прокачаем. Давай вентилятор прокачаем. Дает зараз, да? Ладно. О, зомбос. Я, короче, буду мега-зомби называть. Мозговитый зомби. Во. Какие-то гроб был у него, гаргантюа этого. О, что это такое? Ну сюда давай, потому что его сейчас испепелят лазером. Давай. Ну сделай. Это просто заморозка. Да. Я думаю, что это что-то прикольнее будет. Орех надо больше ставить. Значит, что ульта ореха делают. А, просто дополнительную броню. Ну нет, это не интересно. Блин, зомби с игры. Я сейчас 2 взрывуна поставим. Мина вот сюда поставим. Ой, капуста пульта. Сейчас капуста пульта сюда. Ой, сюда. Бомбина. Ну давай вот сюда поставим. Из оружия. О. Я хотел нажал, что нет оружия. Да. Тут он его съел, серьезно? Гаси. Ты стреляющий. Что-то не по симметрии сделал. Блин, я перфекционистом сейчас стану. Только не это. Катапульта. Баба. А, ну в этой игре даже логика есть. Мне нравится. Куда? Гасу просто взял перелетел оборону. Ну нормально. Просто взял оборону промечал. О, бегу. Понял, короче, если на них это поставить, он сразу замораживается. Сохраните жизнь. Симметрия. Ой, гаргантюа! Сейчас мы заступим. Ну, нет смысла, короче. А еще раз сейчас заморозим. Бейте его, давайте. Кашов сейчас бесенка не кинем.
его загасили. И снова копит чего-то. Да. Эй, 1000 монет. Что это? Кувшинка. Серьезно. О, кактус. Вау. 100. Что 100? Это что это такое? Это кто? О, вишенка. Ладно. Ладно, давай-то это закончим. Ладно, давайте на это закончим. Это, наверное, закаты пройду. Всем спасибо, всем пока. Хорошего дня.